Ребята, всем привет! Я сегодня с семьей выбрался на природу. Точнее, не сегодня, вчера. Выбрались мы... Поехали недалеко, буквально в 100 километров от Минска. Деревня Октябрь, это Плещенское водохранилище. Ребят, в общем, ситуация такова. Мы приехали на отдых. Вчера познакомились с одной компанией очень хорошей. Они отдыхают вон там. Они работают в ВДВ. Вот. Смотрите, меня зовут. Я уже просто готов плыть вплавь, но я себе купил мотор Меркурий. 6, по документам 5. Реально говно, если честно. Ну, суть не об этом. Я уже перевез друзей, я уже перевез, то есть, семью, детей, жену. Вот. Я уже еду! Они меня зовут, не могут дозваться. Ребята, реально приехал сюда, чтобы взять бутылку шампанского, бутылку водки. Бля, водку не нашел, взял шампанского. Придется ехать с каким-нибудь шампанским. Сейчас я покажу, как я еду. Ребята, это трэш. Так я еще никогда не отдыхал. Это просто супер. Сажусь в лодку и еду. Ребята, только что переплыл на другой берег. Смотрите, какая у нас красота. Давай, Паша! Паша! Кстати, именно там Давай, прикрывай. наш лагерь. В общем, ребята, пошли отдыхать. Погнали! Курточка моя так хорошо сидит на ней. А твои глаза как блики в играх NBA. Я делаю навстречу к тебе шаг, чтобы от всех с тобой убежать. Под нашими ногами зимний шар, между нами сегодня пожар. Нам плевать, что вокруг метель, с поцелуями как будто карамель. Температура как в жарком Акапулько, между нами теперь ночь с тобой, это значит, что мы не будем спать. Беру тебя и профессионально иду гулять. Я надену свой костюм, тебе так нравится велюр. Ты нашла злого Юру среди самых лучших Юр. Я устраиваю рамс, ты ставишь шаг и мат. Ты даже и не знаешь, что наш сын не любит шоколад. Он как медведь, руками поедает сладкий мед. Мы смотрим на него, и между нами тает лед. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Только вдвоем, только вдвоем. Мы только вдвоем, только вдвоем. Мы только вдвоем. Мы здесь только вдвоем. На поворотах злой судьбы я скрипну тормозной колодкой. Ты обливала меня водкой, когда ссыхался я с тоски. Напоминает дискотеку 90-х. На покоровой страничке качу вареные яички. На день рождения для тебя. Не забывай, я улетаю.
Здесь отдыхает много людей. Артем, не надо. Не нужно, Артем. Все боятся, что я запечатлю на YouTube. Не нужно уходить. Смотрите, здесь природа, обалдеть. Народ отдыхает, приезжает. Просто супер. Приезжайте, водохранилище Плещенское. Логойский район, Минская область. Начнем с песни, которая для всех известна, да? Всех раскачаем, а потом, ребят, не обижайтесь. Потом реально не обижайтесь, мы войдем в трэш, войдем в рап. И затем мы будем уже творить то, о чем мы вообще сегодня не мечтали. Если еще кто-то. Во малый дает, во дает. На берегу. Остаться так, что, ребят, вам жалею. Мы вам реально за вас жалеем, потому что вы мой брат, мой лучший друг. Пожалуйста, ребят, если кто-то не может держать свои штаны, держите свои штаны. Я все отдам за нее. Поговорила с умирающим, потому что он еще не пришел. Батя, успокойся. Его задержали опять на работе. Все будет у нас хорошо. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером 1. Едем и молчим, он говорит доброе утро. Я не слышу музыку, мне Ну что, ребята, мы опять пришли в наш лагерь. Едем за мясом, за едой. Там у нас только выпивка. Ну а здесь, естественно, закусон. Очень замечательный шатер у нас. Ну что, берем, наверное, мясо и погнали. За, сколько брать мясо? Бля, дети есть хотят, пиздец. У нас, кстати, есть генератор. У нас здесь висит лампочка. Но пока мы отдыхаем на том берегу. Сейчас Танюха придет, посоветуемся, сколько чего взять, чтобы утром можно было покушать. Ну там реально круто, ребята, я вам кричу. Да вы сами все видели, ё-моё, что я вам буду тут разглагольствовать. Подкинь только дров в костер. Ой, блядь. Дрова троху трухлявые, ну хуй с ним. Главное, чтобы угли были, остальное все херня. Бля, фокус не фокусируется, камера точнее не фокусируется. На том берегу мы отдыхаем, еще раз повторюсь. Вот наш костер. В теплоходе музыка играет. Мы ждем вас. Приходите. Приезжай,
Все просто замечательно, но дети хотят спать. И нам приходится с этого острова уходить. Поедем домой. Очень хочется остаться, но... Здесь круто. Но нужно уходить. Дети — это святое. Дети — это то, ради чего мы живем с вами. Поэтому мы поедем домой. А мы с тобой все ближе и ближе. Уговаривают остаться, но мы уходим. Грустно уходить, да? Ну да. Грустно уходить, но надо. Дети. Были бы мы без детей, было все по-другому. Согласен. Со мной все хорошо, просто я забыл, как дышать. Я начал игру, но забыл, как играть. Все нормально, просто стало темно. На юге стало холодно, на севере тепло. Остался я один, сам по себе, сам за себя. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра. Правила одни и цель одна. Улицы несут в себе боль, разочарование. Минут ними это не игрушки. На мушке окажешься в один миг. Останется лишь крик. В игры играю дома, там где тепло. Играют в шашки, правила одни и цель одна. Заднюю врубай. А давайте чуть-чуть проедем по озеру. Решили прокатиться по озеру. Ночная прогулка по озеру — это круто. Ну что, закончилось наше приключение. Наша дискотека. Все уже поужинали, легли спать. Ну а я с Танюхой смотрим, как горит костер. Офигенный был выходной. Да, выходной был классный, реально. Спасибо всем за проведенные выходные. Угу. Это было круто. Плещеницы рулят. У-у-у. Так классно. Птицы поют какие-то там. Утки, корякают, кто его знает. Непонятно. Квакают лягушки. Горит костер. Вообще супер. Жар идет неимоверно. Я сижу на расстоянии около 2 метров от костра, и мне реально жарко. Ну что, ребята, всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.
Всем удачи, всем пока.